Благодарю тебя, Спаситель, всегда за все, что ты даешь. Ты мой Господь, ты мой Учитель, я знаю, ты ко мне придешь. Я по твоей небесной крыше тебя и день, и ночь зову. Благодарю, что ты слышишь и воздаешь мне наяву. Благодарю тебя за то, что ты мне дал, за всю моей судьбе. Благодарю тебя. Спокойно засыпаю, с тобой я радостно встаю. Твоя рука благословляет везде и всюду жизнь мою. Благодарю, что в этом мире меня ты грешного нашел. И под святой покров Псалтыри ты душу грешную. Приходишь, и слезы нежно мне утрешь. И в счастье ты меня находишь, и в горе ты ко мне придешь. И по твоей небесной крыше жизнь без тебя я не смогу. Благодарю, что ты слышишь и воздаешь мне наяву. Я не знаю, за что ты любишь так меня. Я о грехах своих рыдаю, ведь я грешу до сего дня. Я рад, что ты открыл мне очи, житейской вывел суеты. Благодарю за дни и ночи, благодарю, что Бог есть ты. Благодарю.
сестры, я хочу вас всех поздравить с наступающим Рождеством Христовым и Новым годом. Пожелать вам мира, радости, добра, Божьей помощи, ангела вам всем хранителя. Дорогие братья и сестры, не будем все мы унывать, будем радоваться. Будем мы радоваться тем, что мы православные, и что мы все с Богом. И Господь никогда православного человека не оставит на этой земле. И что бы Господь нам не посылал, какие бы испытания нам не пришлось в жизни пережить, будем радоваться, что мы православные христиане, что мы в православной служим в православном храме, что мы истинные православные Божьи дети, и будем верные Христу, будем верные православной церкви, держаться своего креста и стоять до конца. И Господь своих верных рабов Божьих не оставит никогда. С наступающим вас Рождеством Христовым и Новым годом!